квартиры по адресу Салтыкова-Щедрина, 58, корпус 3. Установили дверь, видеодомофон с глазком. На 2 камеры. На стенах декоративная штукатурка. На потолку гипсокартон. В середине натяжной потолок. На полу везде пробка. Работа подходит к концу по данному объекту. Зал из гипсокартона. На гипсокартон также декоративная штукатурка. На стенах частично обои с кондиционированием, частично стены под покраску. Все включает, все горит. Посередине еще будет установлена люстра. Все ниже подсвечиваются. Зал совмещен с кухней. Стены в кухне тоже окрашены. Шоколадный цвет. Вот. На потолку также гипсокартон. В центре натяжной потолок. Также в потолок встроена вентиляция. Осталось поставить декоративные решетки. Включается все выключатели. Можно услышать вот. Также освещение сделано по периметру точными светильниками. Вот. Ну и будет люстра, конечно, повешена. На момент установки не стали вешать, потому что мебель еще будет заполняться. Вот. Балкон сделан в простом формате, обшит панелями, на полу доска, террасная доска Аксис. Вот. Так вот с утеплением. На полу тоже панели. Этот же вариант. Включается подсветка. Вот. Пойдем дальше. Так выглядит пробка. Кривая пробка с 3 слоями нанесения лака. Будет установлена кухня и потом фактор из плитки. Такие обои с ворсом. Спальня. Стены под покраску, частично обои. На этой стороне будут обои, фотообои для мальчика и девочки. Потолок натяжной, частично гипсокартон. Работы спальни также почти закончены. Тоже обои, на потолку гипсокартон, натяжной потолок. Установлена люстра. Также все включается. Забыл сказать, в коридоре установлен дублирующий выключатель в каждой комнате. В каждой комнате можно включать, выключать в коридоре подсветку. Вот такой вот с каждой точки. Это есть 2 спальни и вход в коридор. Работу выполняла первая строительная компания. Телефон 96 60 61.